Когда к 3 часам дня прекратится война? Ну да, так она и прекратилась. Охотно верю. Я вчера еще сказал, что этого дела не будет. Так его, конечно же, и не случилось, и вряд ли в ближайшее время случится. Но это, к сожалению, очевидный факт, что никакого прекращения огня в ближайшее время не будет. Но он сегодня выступил по второму кругу, говорит, приходите ко мне на канал, на YouTube-канал, и в 9 вечера я вам все расскажу потому что вы не знаете ничего из того, что знаю я. Это он так говорит. Ну, естественно, и Гордон ничего не знает из того, что знаю я, например. Да? Вот у меня, например, сегодня кошка хочет пожрать, вот, а он об этом не знает, а я знаю. Соответственно, у меня есть эксклюзивная информация, которая нет у Гордона. Приблизительно такая же информация есть у Гордона, та, которая нет у меня. Это чтобы вы понимали по поводу ценности информации. Каждый из нас обладает определенным эксклюзивом, только цена этого эксклюзива, сами понимаете, это явно не из